Запрошую до слава громадского активиста Дмитро метро Никишин. Добрый день, говорить буду по-русски, я русский. Вот. Понимаете. Представьте этот бред, что я, русский, буду, возможно, воевать с русскими за Украину. Этот это просто бредятина. Поэтому я обращаюсь, возможно, есть центральные каналы, и увидят Владимир Владимирович Путин. Вас можно назвать как угодно, но дураком вас не назовет. Представьте этот идиотизм, что русский будет воевать против русского, у которого огромная родня в России. То есть я буду убивать своих братьев, а братья будут убивать меня. Остановитесь, Путин, остановитесь. Теперь говорю Говорю и обращаюсь к офицерам запаса, прапорщикам, рядовому и сержантскому составу. К сожалению, на Майдане погибла элита нашей нации. Мальчишки, у которых не родились еще дети. Поэтому, товарищи офицеры, прапорщики, сержантский рядовой состав, который уже что-то прошел, что-то знает. Я уже в том возрасте, да и вы тоже, у которых больше было, чем будет. Поэтому давайте не подставлять мальчишек. Офицеры, прапорщики, собрать тревожные чемоданчики, чтобы у каждого были документы, а именно паспорт, военный билет, учетная карточка, смена белья, что-нибудь поесть и в любой момент по призыву, чтобы вы не дергались, не искали судорожно, дело, что вы в любой момент могли прибыть на призывной пункт. Почему? Потому что самый короткий путь на Киев идет через Чернигов. Товарищи, не паника, ничего, но вы должны быть постоянно готовы. Кроме этого, такая же просьба к офицерам запаса, прапорщикам и гражданскому рядовому составу. Сейчас ну, в состоянии у нас милиция, что она раздергана по различным объектам. Поэтому прошу вас, 17.00 на площади, далее во всех э, в ОМВС, в области и во всех районных отделениях милиции самооборона, то есть вы будете ходить с милицией, ну, которая, будем так говорить, осталась, э, и патрулировать город чтобы вот эта вся пена, которая сейчас не выплывет, вы знаете уже, что в Браворах было, расстреляли пост, забрали оружие. Поэтому, дорогие мои, пожалуйста, офицеры, не подставляйте детей, они лезут, вы не видели, что творится на Майдане. Гранаты им чуть ли не за пазуху падают, они все равно лезут. Поэтому это наша элита, это наши дети. Мужики, не сидите, вы, блин, с пивом на, это самое, на диванах. Выходите, пожалуйста. Все.